Мои коллеги, добрый день, организаторы конференции первой медицинской. Я очень благодарна вам за приглашение. В 2006 году мир отметил вековую историю изучения понятия стресс, который Ганс вел еще в 1936 году. То есть реализация стресс-факторов вызывает развитие очень многих различных неинфекционных заболеваний, которые в структуре заболеваемости и смертности занимают первое место, как инициирующий фактор развития этих заболеваний. И изучение механизмов, какие лежат в основе реализации стресс-синдрома и, соответственно, какие стресс-протекторные эффективные препараты на сегодняшний день используются в медицине, достаточно хорошо известно. Прежде всего, учитывая то, что классическим проявлением стресс-синдрома является эстреодоселье и изучение реализации стресс-реакции в органах системы пищеварения, факт доказан, наш, нам, наш интерес прежде всего привлек, какая реализация осуществляется стрессорных механизмов повреждения нейронов. Поэтому объектом исследования были, была именно полушарий головного мозга. Потому что аспект реализации стресс-реакции в патогенезе таких заболеваний нейродегенеративных, как болезнь герцога или болезнь Паркинсона, на сегодняшний день активно изучается. Но недостаточно есть дополнительных вот этих фундаментальных исследований, которые подтверждают, что многие заболевания нейродегенеративного характера в своем патогенезе имеют инициирующим фактором как раз стресс-реакцию. Ну, общий адаптационный синдром э, имеет определенные стадии развития. И, конечно же, э, первый, второй этап его реализации, стадия тревоги и резистентности, это не вызывает сомнений ни у кого, что это именно компенсаторный механизм, который направляет э, организм, создает метаболический след адаптации для того, чтобы э, энергетически обеспечить более важные ткани и органы, для мобилизации э, энергетических ресурсов и для борьбы организма с изменениями гомеостаза в данный момент времени. Модернизация стресс-реакции в зависимости от того, на каком этапе развития идет стресс стадия стресса прежде всего зависит от стрессорного фактора и от его силы или же от длительности действия на организм определенного стресс-фактора конечно же на сегодняшний день и биологов и физиологов и медиков актуальным остается вопрос поиск природных адаптивных различных молекул которые способны бы противостоять реализации стресс реакции в организме человека и соответственно решать вопросы не инициирующего фактора, который лежит в патогенезе многих наших с вами самых распространенных заболеваний. Поэтому, конечно же, наше внимание привлек непосредственно препарат ангарцин, основным компонентом которого является прежде всего это полифенольный комплекс, содержащий меланин 95%. Известен его эффект меланина как стресс-протектора мощного по отношению к системе органов пищеварения, к многим другим заболеваниям в патогенезе которых ключевую роль играет стресс -мак. Еще ключевым аспектом медицины на сегодняшний день остается это индивидуальная стрессоустойчивость организма человека. Потому что вы все сами понимаете, что реализация стресс-синдрома у разных людей, она очень индивидуальна, конечно же, она генетически детерминирована, что прежде всего обусловлено различным балансом нейротрансмиттеров головного мозга и балансом стресс-реализирующей системы, которая включает в себя симпатоадреналовую систему и ось, кортика либерина кТг кортика э, кортизол и непосредственно балансом стресс-лимитирующих систем, к которым относятся, например, эндогенные опиоиды, мощность системы антиоксидантной защиты, антирадикальной защиты клетки и другие эндогенные механизмы, которые компенсируют стресс-реакцию. Поэтому, конечно же, когда мы изучаем различные стресс-индуцированные повреждения, очень важно еще учитывать индивидуальную стрессоустойчивость. Поэтому целью нашего биохимического и патогенетического исследования было изучение какие механизмы лежат в основе развития стресс-индуцированных повреждений нейронов. Объектом исследования были полушария головного мозга животных. Ну и обязательно мы не брали усредненную группу, мы оценивали индивидуальную стрессоустойчивость этих животных, используя нейроэтологический тест. Это тест открытого поля, очень важен в данном понимании, что поведенческая реакция животное при проведении этого теста, она очень индивидуальна, изучая переменные каждого животного, создается нейротологический портрет, на основании которого через корреляционные анализы, факторно-аналитический метод мы распределяем животных по устойчивости. Так вот, оказываются животные-лидеры э -э самцы линии ВИСТР, которые имеют очень высокую поведенческую активность, исследовательскую в тесте открытого поля, у которых очень низкая скорость адаптации, у которых высокий показатель вегетативного баланса, который мы оценивали по количеству болю самоуренации, есть Животные стрессоустойчивые. А субдоминантные животные, которые имели более низкую поведенческую, исследовательскую активность, локомоция низкая, скорость адаптации высокая, показатель вегетативного баланса низкий, это животные стрессоустойчивые. И мы определяли их непосредственно в группу к стрессоустойчивым животным. 70% из популяции животных – это животные умеренно устойчивые, которые мы не брали в исследование. То есть очень большой спектр личностей – Индивидуальных э, в мире э, животных, как и в нашем мире, есть такие вот средние типы реагирования, не, как, как, не крайние типы, не крайне стрессоустойчивые, крайне стрессонеустойчивые. А только промежуточное положение занимающее. Поэтому животных с умеренно ус, устойчивой тенденцией к стресс-реакции мы отбраковывали от эксперимента, чтобы не приносить э, некоторые сложности в математический анализ показателей. Поэтому животные были разделены на две. Группы устойчивые к стрессу, стресса неустойчивые. Конечно же, для подтверждения стресс протекторных свойств анкарцина, мы использовали его превентивный эффект, то есть профилактический эффект. Мы до моделирования острого стресса классического пассее животных фиксировали на спине вне традиционной форме для данных очень подвижных животных в течение нескольких часов, то есть моделировали острый стресс. Меланин, анкарцин мы вводили за 30 минут до моделирования стресса в дозе 5 мг на килограмм массы тела. Значит, то есть это мы исследовали профилактический эффект анкарцина. Для биохимических исследований мы взяли самые информационные тесты, которые отражают развитие стрессоиндуцированных повреждений клеток. Конечно же, это система проантиоксидантной защиты клетки, это система протолитическая и антипротолитическая система. И чуть позже я остановлюсь, новый подход к изучению стрессоиндуцированных повреждений, это энергическая система клетки, которая в себя включает определение концентрации оксида азота по стабильному метаболиту нитрита неонов и активности фермента, который продуцирует этот метаболит. Мы видим, что общая протеолитическая активность, острый стресс, это самый темный бордового цвета столбик. У стресса неустойчивых животных достоверно была повышена, по сравнению с контролем. У стрессоустойчивых животных, животных активация протолитических процессов не имела достоверных отличий. То есть механизм устойчивости здесь есть один из них, это баланс процессов распада белка над процессами продукции ингибиторов, ферментов, которые осуществляют деградацию белковых молекул, то есть специфические антипротолитические ферменты. Анкарцин, который мы вводили превентивно за 30 минут до моделирования острого стресса, у стресса неустойчивых животных, вы видите, достоверно снижал общую протолитическую активность. Это синий столбик у стресса неустойчивых животных. Следующий сл Он отражает общую антитриптическую активность. То есть почему у стрессоустойчивых животных рос распад белковых молекул? Потому что защита антипротолитическая, мы видим, у неустойчивых животных острый стресс это бордовый стол. достоверно почти в половину раза была активность э, антитрептическая резко снижена. То есть баланс протолитической антипротолитической активности у животных при, э, в тканях головного мозга при реализации стресс-синдрома идет по декомпенсаторному типу. Протеолиз растет, потому что резко достоверно снижена протолитические ферменты. Их манкарцин э, достоверно увеличивает антипротолитическую активность у стресса неустойчивых животных. Это синий столбик. Поэтому, анализируя э, протеиназно-ингибиторный потенциал ткани головного мозга при остром слизи, мы можем сказать, что онкарцин очень эффективно нормализует протеиназно-ингибиторный потенциал, снижает общую протолитическую активность и увеличивает антитриптическую активность. Мы видим, что при остром стрессе общая концентрация окислительно модифицированных белков в клетках нейронов крыс при остром стрессе резко возрастает и у стрессоустойчивых, и у стрессонеустойчивых животных. И анкарцин ⁇ это салатного цвета столбик. Введение его при моделировании стресс-синдрома защищает повреждение белковых молекул от повышенной окислительной модификации. Конечно же, прооксидантная активность возрастает при остром стрессе, потому что мы видим резкое снижение основного антиоксидантного фермента защиты клетки от повреждения. Это активность каталаза. Активность каталаза резко снижена. И у стрессоустойчивых животных голубой столбик, и у стресса неустойчивых животных при остром стрессе. Ну вот очень интересный момент, и я долго об этом думала. Анкарцин, который мы водили животным, э серый столбик, достоверно увеличивает активность каталазы по сравнению с контролем. Сам анкарцин вызывает достоверное повышение активности каталаза. При моделировании острого стресса и введении арканцина активность каталаза тоже выше по сравнению с контролем. Но тем не менее, какие-то видимо механизмы, мы будем дальше это изучать, почему сам полифенольный карбоновый комплекс, который входит в состав анкарцина, Какие механизмы индукции, активации данного фермента? Или это активация экспрессии гена, или это какие-то другие внутриклеточные механизмы? Вопрос Ответ на этот вопрос еще мы не имеем, но жить ответ на него, что меланин, есть доказательная база, активирует гамма рецепторы То есть активация транскрипционных факторов. И может быть как раз через активацию, являясь органистом гамма рецепторов меланин вызывает экспрессию активности фермента каталазы. Этот вопрос открыт, мы будем над ним дальше работать. Таким образом, при действии острого стресса одним из механизмов повреждения нейронов является дисбаланс активации про системы про системы и резкое угнетение антирадикальной защиты нейронов конечно же, в 1992 году оксидазота был объявлен молекулой года, и в 1998 году нобелевские лауреаты получили премию за открытие множественных мессенджерных функций, которые выполняет оксид азота в клетке. Молекула лобильная, продуцируется из элергенина, но синтазами много изоформ есть, нейрональная, характерна для нейронов, эндотелиальная, индуцибельная, макрофагальная второго типа. Первая и третья формы Эносинтазы, которые способствуют э, активации продукции оксидазота, являются кальций-зависимыми. Индуцибельная форма макрофагальная она э, экспрессируется под фактором мощными такими как липополисахарид бактерий, провоспалительные цитокины и другие провоспалительные э, э, моменты, которые активируют экспрессию именно кальций-независимой второго типа индуцибельной эносинтазы. Так вот, э, концентрация Аксида азота отражает э, очень много аспектов, особенно особенности мы говорим о нейроне клетки. И на сегодняшний день э, четким известным фактом доказательства того, что передозировка глутамата вызывает некроз не, э, именно нейронов. И механизм реализации, почему глутамат есть очень токсичным и разрушаются именно клетки головного мозга, есть то, что усиливается продукция оксида азота. И его э, чрезмерная концентрация под действием макропагальной формы запускает процессы, э, которые приводят к повреждению клетки, клетки головного мозга. Так вот, мы изучили иную систему, определяем стабильные метаболиты, концентрацию оксида азота, и получили, что при остром стрессе в тканях головного мозга, у стресса неустойчивых животных, мы видим бальдовый столбик, достоверно резко снижается. Если мы будем оценивать ситуацию с каких позиций, у оксида азота очень много мессенджерных функций. Одна из них, если это продукция эндотелиальной нос, это вазодилатирующая функция. Конечно же, стресс-синдром усиливает вазоконстрикторный эффект, увеличивает концентрацию эндотелина, катехоламинов, это мощные вазоконстрикторы. Поэтому продукция оксида азота единственного, ну не единственного, но мощного вазодилататора при узком стрессе резко снижена. Это прежде всего приведет к эндотелиальной дисфункции, функций к нарушению мозгового кровообращения. То есть острый стресс вызывает снижение продукции оксида азота клетками головного мозга, что, по-видимому, если мы будем развивать дальше эту мысль, нарушает, приводит к снижению вазодилатирующих эффектов, усилению вазоконстрикторных эффектов и шемей головного мозга. Меланин Повышает концентрацию оксида азота в нейронах головного мозга при стрессе, достоверно вы видите бледно-салатновый столбик, более даже по сравнению с контрольными животными. Есть доказательства того, что меланин вызывает экспрессию эндотелиальной носинтазы и усиливает продукцию оксида азота. Поэтому ключевым выводом, согласно данного слайда и данной методике, мы можем сделать, что острый стресс вызывает снижение продукции оксида азота в тканях головного мозга за счет снижения активности иносинтазы, меланин за счет активации экспрессии дотелиальной иносинтазы увеличивает продукцию оксида азота соответственно возрастает активность данного фермента его продуцирующего. То есть вазодилетирующие эффекты увеличиваются, кровоснабжение мозга нормализуется и ишемические повреждения, которые дальше лежат в развитии многих заболеваний, связанных с нарушением мозгового кровообращения, отсутствуют. Конечно же, было бы очень интересно нам, биохимикам, патофизиологам, посмотреть спектр ферментов, которые продукцируют оксид азота, эндотелиальную, нейрональную, макрофагальную. Мы определяли общую активность синосинтазы. В дальнейшем мы будем развивать эти методы исследования. у нас уже будет спектр изофор. Ну и в заключение... можно сделать следующие выводы, что, конечно же, в механизме стрессорных повреждений клеток головного мозга у животных лабораторных является дисбаланс протеназно ингибиторного потенциала, активация про-системы и снижение антиоксидантной защиты и резкое снижение продукции оксида азота на фоне резкого, за счет резкого снижения активности иносинтазы в клетках головного мозга. Анкарцин предупреждает повреждение нейронов полушарий головного мозга животных благодаря тому, что он нормализует протеиназно-ингибиторный потенциал, он снижает за общую протолитическую активность, увеличивает активность антипротеиназ в клетках головного мозга, он увеличивает продукцию каталазы, продукцию, может быть, это немножко сказано еще недостаточно с повреждением, но активность каталаза увеличивается. И самое важное, что анкарцин, он усиливает образование оксида азота за счет повышения общей активности синтазы то, что лежит в основе как раз дермализации мозгового кровообращения. Дана, спасибо за внимание.